А, вот только пошла запись. Пакеты с грибами, с белыми. Говорят, грибов нет. А, да, их нет уже в лесу, да? Грибов уже в лесу точно нет. Они все здесь. Вот они, белые грибы, которые растут в Сибири. Вот они. Вот они, смотрите, какие они. Они твердые. Ну, подосиновики помягче, да? Подберезовики еще мягче. А белые грибы твердые. Вот какие твердые. Ну, как член, когда стоит. Один в один.